Так, день следующий. Стойка стоит на тяжке. Сейчас еще пробью эту складочку и отпущу домкрат. Так. Теперь насчет двери. Хотел бы сказать, каркас я почти выровнял здесь отбойником. Здесь он стоит в норме, здесь полочка ровная. Единственное, что вот здесь вот каркас замят. Но когда я сниму наружную панель, шубу, тогда я уже выровняю эту часть. Сейчас смысла ее равнять просто нету, потому что надо будет рихтовать шубу. Как мне это все надоело. Как я хочу на море. Значит, хотя бы одно волшебное слово. Типа, трах тебе дух тебе дах. Хочу на море. Ни хрена себе действует. Я на море. На надувном матрасе. Пляж. Солнце и вода. Вот так вот. И чайки. Много чаек и волны. Офигеть. Парашюты, катамараны, мотоциклы и опять чайки. А вот и парашют, по-моему. Медузы. нет не знаю куча медуз а вот смотрите какая медуза офигеть и видеокамера в руках очень классно опять медуза так сейчас проплывет катер меня может потопить, поэтому нужно. Опа, не понял. Медуза. Да. Там какой-то городок. Сейчас поплыву туда. Оттуда сниму берег. Вперед здесь классно. Тепло. И просто классно. Это море. Вокруг моря. И я на матрасе. И волны. Буйные, конечно, гоняют. Но у меня камера в пакетике. Вот в таком. Я быстро камеру в пакетик. Мечты сбываются. Поплаваю я немножко. вот буйный летит. Сейчас нужно камеру прятать, иначе будут волны. Все, шухер. А может и нет. Но я рискну волна где этот парашютист а вот он накачает сильно а их там двое сейчас развернусь блин а там еще один два парашютиста два отчаянных парашютиста не вижу волны разворачивает меня. Лягу буду снимать. дети парашютисты. Делись. А вот они, два отчаянных парашютиста. Сейчас наведу фокус. Стабилизации нету. И это плохо. Опять разворачивает. Сзади какой-то отчаянный на банаре. Поехал. Мотоциклист. Все, шухер. с таблеткой опа а вот и он катер который тащит парашют а парашют надо мной по-моему вот катер нитка а вот и парашют как раз надо мной вот он и волной сильные волны. Вот он, прошу тест. Где я его потерял? И мы его теряем. Вот он. Отлично. Я его вижу. И мы его теряем. Все. Уменьшаю зон. Он ушел. дела, ребята? Гуляем по полной. Все напитки я уже попробовал здесь. Женский стриптиз посмотрел. Очень все классно. А вечером тут вообще офигенно. Еще покатаюсь на катамаране. Наверное. А может и нет. Но на плоту очень классно. Опасно тут с видеокамерой. Под GVC-шку я бокса не нашел. Вот нет проницаемого. Поэтому плаваю так. В опасном режиме, как говорится. Еще один буйный. И это шухер. Причалил, значит, я к берегу. Пообедали мы опрокинулись зятем по стаканчику гранатовой чачи, так сказать, армию вспомнил, и опять на море, вернее, на чертовое колесо, которое я снимал с моря. Мне сверху видно все, ты так и знай. Водичка нормальная, не холодная, чистая. Здесь много развлечений, можно на острове в море понырять, на который отвезет банан. Можно на парашюте. Лет 10 назад дельтапланы были, сейчас нету. Вечером шашлык или запеченная рыба или еще что-то. Здесь вообще огромный выбор насчет еды и напитков. И очень нравится живая музыка. Очень много живой музыки. Одна девушка в ресторане здесь поет такой джаз. Я просто в восторге. Очень люблю джаз. И вообще, чтобы было все джаз. De todas partes de Puerto Rico мечты сбываются.